вами снова здоровье, дорогие друзья. И, как всегда, начну воскресное утро с мудрой мысли. Если поговаривают, что что-то плохо, то это может быть действительностью. Но если говорят, что что-то безнадежно, то это всего лишь субъективная оценка оратора. Вот такие интересные слова, поэтому не верьте в безнадежность какой-то ситуации. Это все-таки скорее субъективная оценка того человека, с которым вы говорите. И боритесь за себя во что бы то ни стало. Телевизионная клиника программы «Здоровье» работает. И, как всегда, вам навстречу спешат только самые лучшие доктора. Сбрось лишнее. Тем, кто худеет с помощью лекарств, врачи советуют обследовать сердце. Спорт не для всех. Кого бег трусцой доведет до больничной койки? Где тот предел, когда полезные нагрузки превращаются во вредные? Что происходит с организмом бегущего человека? И как не убежать от собственного здоровья? О чем храпят мужчины? Изучаем дыхание спящего человека. Когда у человека случается 400, 500, 600 остановок дыхания за ночь по 20-30 секунд, человек может 8 часов спать, из них 4 часа вообще не дышать. Храп и остановка дыхания во сне. Учим храпунов России правилам безопасного сна. Вот такими могут стать лица людей, которым удалили раковую опухоль кожи. Чтобы этого не допустить, доктор Левит применяет особую технику операции. Это просто заживет, если она будет следить за этим как положено, невероятно. А вот как выглядят пациенты хирурга Левита после удаления рака кожи. Наш американский проект продолжается. Химия на кухне. Что происходит с едой, когда мы ее тушим? Какое масло лучше добавлять? То, у которого температура дымления как можно выше. Химичим у плиты и разбираемся в премудростях приготовления еды вместе с профессором Коганом. С вами снова здоровье, дорогие друзья, и пришло время нашего проекта «Сбрось лишнее». Напомню вам, самые обычные жители России приезжают к нам в телевизионную клинику программы «Здоровье» и худеют под контролем лучших докторов. Сегодня мы проверим результаты особой группы, которая худеет, принимая специальные лекарства, уменьшающие вес. Итак, прежде чем мы встретимся с нашими героями, я хочу напомнить вам, какими они пришли в наш проект. А было это полгода тому назад, в самом начале октября. Наше первое знакомство с героями проекта происходило прямо в аэропортах Москвы. Победители зрительского голосования не скрывали своих эмоций. Я счастлива. Я достигла определенного этапа. Я попала в финал, я теперь здесь, в Москве, и теперь все только в моих руках. Все 12 героев имели огромный вес. Чтобы начать худеть, им предстояло многому научиться. Мы поселили их в одной гостинице. Золотой ключик, да, дверь в новую жизнь. Итак, заходим. Я думаю, вот этот транспарант очень хорошо установить куда-нибудь поближе к холодильнику. Подошел к холодильнику, посмотрел на транспарант, развернулся и ушел. В первую очередь все участники проекта были обследованы. Доктора выясняли не только состояние здоровья, но и причины ожирения. По результатам исследований всех героев разделили на 4 группы. Вера Шмалько, Ирина Кирейчик и Анна Кваснюк составили особую группу. Оказалось, что они поправились, находясь в состоянии скрытой депрессии. Из так называемого круга удовольствий у них исчезли все радости, кроме еды. Стираем. Спорт, танцы, чтение. Спасаясь от депрессии, наши героини ели, толстели, опять впадали в депрессию и снова ели. Чтобы разорвать этот порочный круг, в лечении ожирения доктора добавили особое лекарство. Оно называется редуксин. Прошло полгода. Итак, друзья, наш проект «Сбрось лишнее». Рядом со мной Римма Васильевна Мосенко.
под неусыпным контролем которой худеют наши замечательные дамы и мужчины, вся наша группа худеющих. Давайте порадуемся результату, Ирина Васильевна. Итак, друзья, наша группа «Худеем» с редуксином. И я приглашаю в студию Ирину Кирейчик. Здравствуйте. Какая потеря в весе? 31 килограмм. А самое интересное, она очень хорошо потеряла объемы. 40 сантиметров практически в области талии и 40 сантиметров в области бедер. Ириш, садитесь к нам. Ирину фигуру мы убираем. И я хочу пригласить к нам в студию Веру Васильевну Шмалько. Вот у нас прям как на стройплощадке. Строили фигуры и, наконец, построили. Вера Васильевна, какая потеря веса у вас? 18. Ну что, садитесь к нам, пожалуйста. Убираем и фигуру Веры Васильевны тоже. Итак, смотрите, эта группа в этот приезд прошла у нас специальное обследование. Почему? Ну, во-первых, потому что контроль медицинский все наши худеющие проходят один раз в месяц, правильно? Каждый раз при встрече мы проверяем их с ног до головы. Во-вторых, потому что мы хотим, чтобы у нас все, кто худеет, худел по самым высшим стандартам медицины. В этот раз всех наших представительниц этой группы мы проверили на наличие сердечно-сосудистых заболеваний. Потому что у точно такого же лекарства, генерическое название которого сибутрамин, в Америке появились новые противопоказания. Этот препарат противопоказан людям с заболеваниями сердца и сосудов. В России таких противопоказаний нет, но в Америке они появились. Что с сердечно-сосудистой системой у наших дам? Здоровы нет, и есть ли у них противопоказания? Я хочу сказать, что наши пациенты все обследованы достаточно подробно, стабильное состояние артериального давления, хорошая частота пульса, отсутствие какой-либо патологии сердечно-сосудистой системы позволило нам утверждать, что нет абсолютно никаких противопоказаний для приема данного препарата редуксин. Еще раз напомню, причиной ожирения может стать депрессия. Впадая в нее, люди начинают неосознанно есть. В результате за короткое время они набирают лишние килограммы. Это, в свою очередь, усиливает депрессию. Пытаясь с ней справиться, человек вновь много ест, продолжая толстеть. Создается порочный круг. Препарат редуксин этот порочный круг пищевой депрессии разрывает и позволяет чувствовать удовольствие при приеме небольшого количества еды. И вот результат. Вера Шмалько – минус 18 килограммов. Анна Кваснюк – минус 20 килограммов. И Ирина Кирейчик – чемпион – минус 31 килограмм. Что самое потрясающее в жизни изменилось? И ушел второй подбородок, могу сказать. Это очень потрясающе. Ну, заметили сами? Конечно. Ага. Помолодела я, легче по жизни. Не плетусь, а лечу. Сколько надо потерять Ире, чтобы вы ее отпустили со спокойной душой, Ирина Васильевна? Если мы говорим согласно нашим принципам и биоимпедансиметрии, нам нужно потерять еще порядка 15-17 килограммов. 50% мы уже преодолели. Осталось еще совсем немножко. Но надо знать, что это самые тяжелые килограммы. Это самый тяжелый путь сейчас. Ну вот так, друзья, все наши худеющие вступают на самый тяжелый путь потери последних радикально важных килограммов. Еще раз хочу обратить ваше внимание. Если вы худея под контролем вашего доктора, потому что иначе худеть нельзя, принимаете препарат сибутрамин, обязательно вы должны обследовать вашу сердечно-сосудистую систему. Если с ней что-то не так, этот препарат следует отменить. Посоветуйтесь об этом с вашим лечащим врачом. Это очень важно. Ну и вам, конечно, успехов и удачи. Спасибо Ирине Васильевне Мосенко за то, что она с нами и с вами. Наша программа продолжается. Спонсор нашей программы – общество с ограниченной ответственностью «Фора-Фарм», выпускающее крем «Софья» с разогревающим действием и пчелиным ядом. Боль в суставах, скованность движений. Крем «Софья» с пчелиным ядом. Надежная защита от радикулита и артрита. «Софья» с пчелиным ядом. Спрашивайте в аптеках.
Доброе утро, дорогие друзья. Мы продолжаем разговор о том, какие виды спортивных занятий полезны или вредны для здоровья. Сегодня поговорим о беге. Я хочу представить вам эксперта нашей сегодняшней программы, профессора, доктора медицинских наук Евгения Шалвовича Ламтатидзе. И вот у нас бежит человек. Но человек, к счастью, молодой. Как травматологи-ортопеды относятся к бегу? Ну, вообще травматологи-ортопеды к бегу отрицательно не могут относиться. Так. По профессии. Однако надо его согласовывать с рядом факторов, учитывать возраст, сопутствующие заболевания. Вот что при этом испытывает позвоночник, например? Ну, ударные или импульсные нагрузки, позвоночник, межпозвонковые диски. Это в некотором роде резиноподобная ткань. Это как вот бывает в шарнирах, скажем, специальные прокладки резиновые. И появляется даже такая микронестабильность позвонков, такая повышенная подвижность по отношению друг к другу, что может быть причиной болевых ощущений, там, сдавления, скажем, ну, появления грыж. В норме позвонки отделены друг от друга межпозвоночными дисками, амортизаторами. Во время бега каждый раз, когда человек приземляется на землю, возникает тяжелейшая вертикальная нагрузка. Она приводит к сдавлению дисков. Но до 35 лет наши диски упругие, как резина, и такая нагрузка им не страшна. А вот после 35 структура дисков меняется. Они становятся более твердыми и гораздо более хрупкими. Вот почему при каждом прыжковом ударе диски трескаются и разрушаются. Вот почему после 35 лет бег становится главной причиной грыж дисков и тяжелых болей в спине. Вот как убрать эту вертикальную нагрузку? Но если вы бежите по улице, никак. Это будет прыжок, это будет обязательное раздалбливание своих собственных межпозвоночных дисков. С помощью кроссовок. Вот есть такие газонаполненные подошвы, вот такие там идут канавки или трубочки, в которых есть воздух. Они как бы амортизируют, но они очень быстро снашиваются. Итак, на улице первое – подобрать особую обувь с амортизаторами. Это сегодня, это серьезный медицинский совет. А вот в принципе специально созданный прибор для решения проблемы вертикальных нагрузок стоит вот здесь. Я вас попрошу перейти, выключайте беговую дорожку. Здесь можно идти, можно бежать с любой скоростью, но здесь ликвидирована вертикальная нагрузка. Вот этот прибор неплохой. Можно исключить, конечно, полностью исключить. Здесь вообще любые возраста могут. Давайте посмотрим, друзья, что сейчас происходит в позвоночнике у нашего бегуна, который бежит без вертикальной ударной нагрузки. Бег в обычной жизни – это отрыв ноги от земли и прыжок, приводящий к серьезной вертикальной нагрузке и травме межпозвоночных дисков. Такой прибор полностью исключает прыжок, а значит, вертикальная нагрузка отсутствует и диски не повреждаются. Бежать на нем можно без возрастных ограничений. Ну и так, друзья, подведем итог. Бег – вещь хорошая, если вам до 35. Если вам за 35, если вам за 40, лучше бег заменить либо вот такой беговой нагрузкой, но на эллипсоиде, на специальном приборе, созданном для того, чтобы убрать основные минусы бега, либо заменить бег ходьбой. Как вы относитесь к такой рекомендации? Для людей старше 35-40 лет. Особенно если ленивый по характеру, то очень положительно. Ну вот так. Поэтому не злоупотребляйте этими нагрузками. И помните, что главное чувство на земле – это чувство меры. О том, что дает человеку ходьба, мы поговорим в следующий раз. Спасибо вам большое, спасибо вам, Евгений Шалович. Может, продолжим? Продолжим обязательно про ходьбу. Наша программа продолжается. Но из нашего процедурного кабинета сегодня всю ночь доносился храп. Поспать в клинике пациента уговорили доктора. Перед сном на его тело прикрепили множество датчиков. И всю ночь специальные приборы изучали, происходят ли во время сна остановки дыхания. Ведь погибнуть во сне – это главная угроза для людей, которые храпят. Доброе утро, дорогие друзья. Доброе утро нашему пациенту. Итак,
всю ночь в нашей телевизионной клинике провел и проспал, и прохрапел вот этот замечательный мужчина, это Петр Васильевич Бровчук. Мы изучаем храп, и целый цикл в нашей программе посвящен именно храпу, дорогие друзья. Потому что это не просто проблема, которая мешает жить окружающим, потому что храпящий спит себе и ни о чем не подозревает. Эта ситуация, к сожалению, может угрожать жизни того человека, который храпит. Роман Вячеславович, скажите, чем, в принципе, опасен храп? Повторим это еще раз. Храп – это звук, который беспокоит скорее окружающих. Но это и симптом порой достаточно опасного заболевания, болезни остановок дыхания во сне или синдрома обструктивного апноэ сна. Когда у человека случается 400, 500, 600 остановок дыхания за ночь по 20-30 секунд, человек может 8 часов спать, из них 4 часа вообще не дышать. Давайте посмотрим, как образуется храп. В норме через нос и глотку воздух проходит по гортани и попадает в легкие. Однако у некоторых людей во время сна мышцы мягкого неба закрывают просвет гортани так, что воздух не может протиснуться через узкую щель. Возникает звук, который мы называем храпом. И именно в этот момент происходит остановка дыхания во сне. И в результате кислород не поступает в мозг и сердце. Наши приборы показали, что у Петра Васильевича во время сна возникли не только остановки дыхания, но и тяжелейшие нарушения сердечного ритма и даже гипоксия мозга. Это значит, что он действительно может погибнуть в любой момент. У нашего пациента мы зарегистрировали 584 остановки дыхания за ночь. Ситуация здесь действительно тяжела. И мы увидели и нарушения на электрокардиограмме, блокады сердца, связанные с остановками дыхания. Соответственно, здесь мы уже достаточно серьезные должны методы лечения применять. Вот мне кажется, первое, что должен сделать Петр Васильевич, это похудеть. Абсолютно точно. Изменение веса на 1% от исходного влечет изменение параметров дыхания на 5% в ту или иную сторону. То есть, если человек на 10% худеет, это облегчает ситуацию практически на 50%. Кстати, курение абсолютно точно отрицательно влияет, провоцирует отек верхних дыхательных путей, потерю тонуса и спадение дыхательных путей. То есть храп и остановку дыхания во сне. Да, абсолютно точно. Алкоголь, если в значительных дозах, расслабляет мускулатуру, и дыхательные пути спадаются быстрее. Какие еще методы лечения показаны в этом конкретном случае? И основным методом лечения тяжелой формы является применение специального аппарата, так называемого СИПАП-аппарата, который помогает человеку дышать во сне. Давайте покажем, что это будет за прибор, как им пользоваться и так далее. Мы сейчас, давайте мы уберем канюлю. Это специальная маска, которая одевается вам на нос. И будет прибор подавать небольшую струю положительного давления в дыхательные пути и механически их раздувать. Итак, маска просто надевается на лицо, и прибор начинает нагнетать воздух под небольшим давлением синхронно с каждым вдохом пациента. В результате мышцы не спадаются, они все время расправлены. Храп не возникает, и остановки дыхания не происходит. Что можно сделать дома самим, чтобы как-то ликвидировать эти остановки дыхания и храп заодно? Ну, здесь мы уже поговорили о том, что снижать массу тела. Что еще можно посоветовать? Такой интересный вроде бы приборчик, не приборчик, а даже, можно сказать, полоска носовая, да? Дайте я покажу. Итак, друзья, это не пластырь, это гибкая такая полосочка, которая будет разводить крылья носа, потому что она, видите, пытается выпрямиться. Вот это тоже может оказаться средством, которое уберет храп и уберет остановку дыхания во сне. Полоска просто расширяет ноздри и обеспечивает доступ воздуха в организм. Скажем сразу, что этот метод лечения поможет не всем, но попробовать стоит. Ну вот, друзья, проще уже некуда. Специально для вас. Спасибо большое, Павел Васильевич. Наша программа продолжается. Ну а сейчас время нашего американского проекта. И я приглашаю вас в город Нью-Йорк. Именно там работает замечательный доктор, который блестяще лечит рак кожи.
in a city that never sleeps, and find I'm a #1, top of the list, king of the hill, a #1, New York. Мы с вами в Нью-Йорке, дорогие друзья, замечательном городе, который никогда не спит, где очень много памятников. Но вот это особенный, мой любимый, его редко показывают туристам. Это памятник морякам. Когда возникает прилив, то этого моряка затапливает почти полностью. И во время отлива он появляется вновь, и у него снова появляется шанс выжить. Невероятный, драматический монумент. И мне думается, что очень часто такая же точная ситуация бывает с людьми, которым поставлены тяжелые, страшные диагнозы, такие, например, как рак. Когда действительно ты готов протянуть руку любому и ждешь того, кто сможет вырвать тебя из этой болезни. Отчаявшимся пациентам твердую почву под ногами помогает обрести доктор Левит. Маргарита Иванова наша соотечественница. У нее рак кожи. Посмотрите в зеркальце. Вот это примерно этот размер этого рака кожи. Там, где оно красное, немножко шершавое. Вот такие красные пятнышки – это главный признак рака кожи, базалиомы. И если на вашем лице вы увидели такое пятно, вам необходимо срочно обследоваться и как можно скорее эту опухоль удалить. Но удалить эту опухоль непросто. А сложность вот какая. Если на лице, представьте, крошечный рубчик, допустим, 1-2 миллиметра, его и то видно, и это некрасиво. Но если, например, 1-2 миллиметра злокачественная опухоль, то, чтобы спасти пациента от рака, врач должен удалить большой кусок ткани. Вот это примерно размер опухоли. Вот то есть она вот. Почти сантиметр в диаметре? Она 1,5 на 1,4 сантиметра. Да. То есть если бы мы удаляли ее старым методом, то какой кусок ткани пришлось бы в диаметре 1,5? Даже сложнее. Так что, возможно, если это вот, оно бы было вот так вот удалено. А вот так выглядят лица людей после удаления рака кожи. Грубые рубцы уродуют лицо на всю оставшуюся жизнь. Но в архиве доктора Левита таких фотографий нет. После удаления рака на лице, даже на самом видном месте, его пациенты чудесно выглядят. Ну что, приступайте, а мы ждем чуда. Обязательно. Так что чудо – это картирование раковой опухоли. Представьте, вот так выглядит географическая карта. На ней мы видим высоту гор и глубину впадин. И знаем их границы. А вот чтобы понять, глубоко ли проникла опухоль и где она граничит со здоровой тканью, для каждого пациента доктор Левит составляет индивидуальную карту рака. Я не знаю, где оно идет глубже или шире, но микроскоп нам все покажет. Операция проходит под местным обезболиванием. И слой за слоем доктор удаляет опухоль. Чтобы сделать раковые клетки видимыми, удаленную ткань окрашивают специальной краской. Затем нарезают на тончайшие полоски. Толщина каждого слоя 0,04 миллиметра. Затем эти тончайшие срезы рассматривают под микроскопом. Это наш первый слой, который мы сняли. К сожалению, оно идет немножко шире, но не везде. И в этой точке немножко глубже. Эти голубоватые островки и есть раковые клетки. Их нужно удалять. А рядом совершенно здоровая ткань, которую можно не трогать. На карте рака кожи Маргариты обнаружены дополнительные зоны поражения. И нам надо взять еще полмиллиметра глубины больше и чуть-чуть шире. Так, шаг за шагом, микрон за микроном, доктор Левит изучает карту опухоли, удаляя только раковые клетки, а все здоровые ткани оставляя на лице. Ну что, друзья, последние исследования закончены. И сейчас доктор вам все расскажет, Маргарита. Самочувствие ничего? Ничего. Ну, давайте. Ну, слава богу, все у нас чисто.
ничего не осталось. Это просто заживет. Если она будет следить за этим как положено, невероятно. И то, что интересно, я сейчас это просто сниму, но то, что интересно, это что нам не надо было очень глубоко, и эта точка, которую мы о ней немножко волновались, оказывается, это не связано, не идет туда. Это не рак. И еще один секрет успеха. На послеоперационную рану наносится особый крем. Он стимулирует рост совершенно здоровой и молодой кожи. И еще раз посмотрите, как выглядят пациенты доктора Левита до и после удаления рака кожи на лице. А вот эту фотографию мы получили прямо перед эфиром. Вот так Маргарита выглядела после удаления раковой опухоли во время съемок. А вот так это место выглядит сейчас, спустя 2 месяца после операции. Все. И сейчас мы это закончим. И она Всё? уже свободна. Да? Фактически Маргарита наша получит новый нос, как после пластики специальный Точно, нос. точно. Новый, красивый, молодой нос у вас будет. И, конечно, я хочу спросить у пациентки, как вам? Вы чувствовали что-нибудь или нет? Ничего я не чувствовала, никакой боли, никакого некомфорта. Мы смогли спасти ее нос и удостоверить, что полностью не будет рецидив. Вот так, дорогие друзья. Еще раз хочу представить вам доктора. Это доктор Левит, который использует этот потрясающий метод. И напоминаю вам, мы в Америке. Это Левит Медикал Центр, и это наш американский проект. Программа здоровья продолжается. Ну что, дорогие друзья, мы снова на кухне. Вы думаете, на кухне все просто так? А на самом деле, когда вы жарите, варите, тушите, коптите, развиваются настоящие химические процессы. Происходят удивительные химические превращения, которые напрямую влияют на ваше здоровье. Химия на кухне – это тема нашего особого цикла. И я представляю вам нашего эксперта, доктора химических наук, профессора Натана Ароновича Когана. Натан Аронович, мы уже говорили про то, как правильно еду варить, что такое жарить еду, какие ужасы несет жаренье еды. Сегодня будем искать компромисс. Начнем с плюсов варенье. В чем плюсы варки? Самого варки, здорового способа приготовления еды. Потому что температура при варке не повышается выше 100 градусов. Выше просто вода не кипит уже. 100 градусов она кипит. Поэтому при этой температуре что, не образуется много вредных веществ? Практически не образуется. Напомним вам, варка еды считается самым полезным способом приготовления продуктов. Во время варки температура в кастрюле не поднимается выше 100 градусов, поэтому канцерогенные ракообразующие вещества не образуются. Кроме того, сами вареные продукты обезжириваются и не содержат холестерина. Вот почему вареная еда – это диетическая здоровая еда. Теперь 2 слова о жарении. Мы об этом тоже рассказали. В чем ужас жаренья еды? Почему это считается одним из вредных способов приготовления? Дело в том, что при жарке температура поверхности, на которой мясо находится или там овощи, она достигает от 150 до 250 градусов. Такая высокая температура. И масло, которое мы добавляем, оно испытывает такую высокую температуру. Это влечет целый ряд последствий. Так, например, масло начинает дымить. Это такая главная характеристика масел. До температуры дымления доводить никак нельзя, потому что здесь проходит целый каскад химических реакций, приводящих к нежелательным продуктам. Когда мы жарим на любом масле, включая растительное, температура поднимается выше 200 градусов. Пока масло кипит на сковородке, в нем образуются канцерогены. А когда оно начинает дымиться, эти ракообразующие вещества попадают прямо в наши легкие. Кроме того, обратите внимание на поджаренную корочку. Это тоже сгусток канцерогенов.
Вывод: жарить – это значит приближать развитие рака. Итак, друзья, жарить плохо, варить хорошо. Сегодня мы ищем компромиссы. Будем говорить о том, что дает тушение еды. Это промежуточный вариант приготовления еды. Вот что это такое? Поговорим прямо сейчас. Натан Аронович, можно вас? Расскажите, чем тушение отличается от жарения? Разница громадная. Во-первых, тушение всегда происходит в присутствии воды. Это может быть бульон, это может быть просто добавленная вода. И поэтому вот температура это, да, и не будет повышаться выше 100 градусов. Это и сохранит нам и витамины. Но вообще тушение очень полезное. Я бы сказал так, на втором месте после варенья. Друзья, вот наше мясо. Ой, мы его кладем сюда. И оно начинает тушиться. Лучше закрыть крышечкой и оставить примерно на час времени. А теперь смотрите, во время тушения из-за добавления воды температура не поднимается выше 100 градусов. В результате никакие канцерогенные и ракообразующие вещества не образуются. Вот почему тушеная еда остается безопасной и полезной для здоровья. Можно ли тушить без масла? Или все-таки нужно тушить с маслом? Вот что вы скажете? Я говорю без масла. Можно тушить и без масла. Больше того, сейчас даже такое течение новое началось, что и жарить можно без масла, если только все время перемешивать, стир. Но все-таки, учитывая наши, так сказать, вековые привычки, мы всегда добавляем масло. Какое масло лучше добавлять? То, у которого температура дымления как можно выше. Вот наше родное подсолнечное масло, оно имеет высокую температуру дымления, порядка 215-220 градусов. Поэтому для жарки в этом плане лучше подсолнечное даже масло. Обратите внимание, тушить необходимо в соотношении 1 стакан воды на 1 килограмм мяса или рыбы. Причем, если вы решили добавить масло, лучше всего полить столовой ложкой подсолнечного масла уже приготовленный продукт, избегая нагревания масла на сковороде. Итак, друзья, тушеная еда – компромисс между вареной и жареной едой. Компромисс гораздо более полезный для здоровья, чем жареная, хотя чуть-чуть менее полезный, чем вареная еда. При нашей следующей встрече поговорим о самом вредном виде приготовления еды, о копчении. Готовьтесь, те, кто любит коптить, узнаете только правду. Да, Натан Аронович? Спасибо вам, Натан Аронович. Спонсор программы «Здоровье» ЗАО «Медтем Технологии», выпускающие фильтры для воды «Барьер». Вашу жизнь и здоровье, друзья, сохранит только чистая вода. Не нравится водопроводная вода? Вам нужен «Барьер». Фильтры «Барьер» эффективно очищают воду от хлора и тяжелых металлов, делая ее безопасной и полезной. Здоровье – лучший подарок. Наша программа заканчивается, дорогие друзья. И закончить я ее хочу вот какой интересной мыслью. Подумайте об этом в течение недели. Нас травмирует не то, что случается, а наши мысли об этом. Наши мысли действительно иногда гораздо страшнее того, что с нами в реальности происходит. Поэтому не тратьте силы на эмоции, возьмите себя в руки и постарайтесь трезво, а не эмоционально оценить ситуацию. Самую тяжелую, самую непростую. И я уверена, что выход обязательно найдется. Мы увидимся ровно через неделю, дорогие друзья. А пока здоровья всем вам и берегите себя.